Ни для кого не секрет, что Honda всегда выделялась из ведущей японской четверки мотопроизводителей своей любовью к экспериментам и порой выпускала такую технику, что задаешься вопросом, а как это вообще можно было сделать? В сегодняшнем выпуске представлены 10 таких шедевров. Начнем мы с Honda Moto Compo, о котором отдельный подробный выпуск выходил ранее. Кому интересно, ссылка будет в описании. Этот складной малыш был разработан в 80-м году, как дополнение к автомобилю Honda City. Такая связка была неким маркетинговым ходом. Планировалось, что человек, имеющий такой комплект, сможет с комфортом добраться до нужной ему точки, например, кемпинга, после чего достанет компактный скутер и сможет мобильно передвигаться на небольшие расстояния. Однако мотокомпо можно было купить и отдельно. У мопеда складывались руль, сиденье и подножки, превращая его в небольшую коробку размером 1185 на 240 и на 540 мм. Это был самый маленький двухколесный транспорт от Honda. Он оснащался 49-кубовым двухтактным двигателем мощностью 2,5 лошадиные силы, сниженная масса 44 кг. Honda NR 750. Этот шедевральный спортбайк, который при появлении в 1991 году казался мотоциклом с другой планеты и сейчас заставляет снимать шляпу перед инженерами Honda. В первую очередь был придуман сумасшедший двигатель, а потом уже мотоцикл был построен вокруг него. 4 цилиндра расположены V-образно, имеют овальные поршни с овальными кольцами, 4 верхних распредвала по 2 на блок и 32 клапана. Каждый поршень имеет по 2 шатуна, а цилиндр по 8 клапанов. Мощность двигателя была ограничена 130 лошадиными силами при 14 тысячах оборотов в минуту, хотя он мог выдавать и больше. Несмотря на такой двигатель, и сам NR 750 был важным шагом вперед в двухколесном мире, ведь это первый японский спортбайк, оснащенный многоточечным впрыском топлива, перевернутой вилкой, карбоновыми панелями обтекателя, разными титановыми элементами и радиаторами бокового расположения. Всего было сделано 322 экземпляра. Honda Valkyria Runa. Этот сногсшибательный круизер — вершина концептуальной мысли, которая воплотилась в жизнь в 2004 году и предназначалась, естественно, для толстосумов американского рынка. Мотоцикл был создан на базе Honda GL 1080 Goldwing. Он имеет алюминиевую раму, консольный задний маятник, переднюю вилку с нижним рычагом, комбинированные тормоза и, конечно же, карданный привод. А сердцем является 1832-кубовый оппозитный шестицилиндровый двигатель, который выдает 118 лошадиных сил и 167 ньютон-метров крутящего момента. А от 0 до сотни эта 400-килограммовая махина разгоняется всего за 3,7 секунды. Максимальная скорость 200 км в час. Бак вмещает 23 литра. Всего было выпущено 1500 штук таких мотоциклов. Флагманская модель компании Honda CBX-1000 была представлена в 1978 году и позиционировалась в качестве суперспортивной модели, предназначенной для участия в гонках. А все благодаря рядной шестерке, которая стала первой в мире подобной серийной силовой установкой, имеющей 24 клапана. За питание отвечали 6 28 мм карбюратора Кейхен. В итоге 1047-кубовый воздушник выдавал 105 лошадиных сил и 86 ньютон-метров крутящего момента. На момент своего выхода мотоцикл установил рекорд скорости в 225 км в час и проехал 400 метров за 11,6 секунды. От 0 до сотни, несмотря на сниженную массу в 272 кг, эта махина разгонялась за 4,5 секунды.
Во время турбобума в 1982 году Honda выпустила модель CX500T. Мотоцикл получил характерный пластиковый обвес и мега-надпись «Турбо» на выхлопных трубах. Это был невероятный мотоцикл, поступивший в серию. Honda — единственная компания из большой японской четверки, которая использовала в качестве донора двухцилиндровую V-образную модель CX500 с поперечным расположением цилиндров. Добавление турбины дало увеличение мощности на 64%. У CX500 49 лошадиных сил, у CX500T 82 лошадиные силы. Это давало мотоциклу невероятную по тем временам динамику разгона, однако минусом была большая турбояма, после которой следовал резкий подхват. В 1966 году был представлен гоночный мотоцикл Honda RC166 специально для участия в гонках ТТ на острове Мэн. Его особенностью является 250-кубовый шестицилиндровый 24-клапанный двигатель с 6 карбюраторами. Именно он был взят за основу для Honda CBX-1000. Миниатюрный мотор выдавал 64 лошадиные силы на 18 тысячах оборотов в минуту, а двигатель легко раскручивался больше 20 тысяч. Рабочий диапазон этого малыша оказался столь узок, что инженерам Honda пришлось поставить 7-ступенчатую коробку передач. Honda RC166 приходил первым на всех 10 гонках ТТ на острове Мэн 1966 года. Еще бы, малыш имел сухую массу в 112 кг, а максимальная скорость составляла 240 км в час. И чтобы хоть как-то сдержать Honda, позже были введены ограничения по цилиндрам в гоночных сериях. Еще одна интересная спортивная модель — это Honda RC211V, которая производилась с 2002 по 2006 год. Спортбайк пришел на смену модели NSR 500, так как изменились правила чемпионата мира. Вместо 500-кубового класса был создан новый класс MotoGP, участию в котором допускались мотоциклы с четырехтактным двигателем рабочим объемом до 990 кубических сантиметров, который мог иметь от 3 до 6 цилиндров. Рабочий объем двигателя, согласно правилам чемпионата, составлял именно 990 кубических сантиметров. Это был четырехтактный агрегат жидкостного охлаждения с 5 четырехклапанными цилиндрами. Максимальная мощность этой силовой установки составляла 197 лошадиных сил, которая в поздних моделях была доведена до 240 лошадиных сил. Максимальная скорость мотоцикла составляла около 350 км в час. Honda MVX 250F появилась в 1983 году. Сердцем мотоцикла был очень необычный двигатель, V-образная двухтактная тройка. Такая компоновка была позаимствована у гоночных мотоциклов NS400 и NS500. 249-кубовый трехцилиндровый двигатель с развалом цилиндров 90 градусов и жидкостным охлаждением выдавал 49 лошадиных сил на 9000 оборотов в минуту и 31 ньютон-метр крутящего момента на 8500. Он был установлен в раму таким образом, что два его цилиндра, расположенных горизонтально, были направлены вперед, а третий цилиндр, расположенный вертикально, был направлен вверх. Такая компоновка имела довольно сильную вибрацию, поэтому инженеры Honda сделали шатун для вертикального цилиндра толще и тяжелее, чем для горизонтальных. Модель туристического эндуро Honda XLF 750R была представлена в 1982 году и легла в основу таких мотоциклов, как Трансальп и Африка.
Главной особенностью этой модели стал карданный вал и необычный для класса двигатель. 749-кубовая четырехтактная двухцилиндровая V-образная силовая установка имела воздушно-масляное охлаждение. Каждый цилиндр имел по 3 клапана, 2 впускных, 1 выпускной. Она выдавала 61 лошадиную силу и 68 ньютон-метров крутящего момента. Сниженная масса мотоцикла 212 килограмм. Ну и заканчивает выпуск Honda VT 1300 CX Fury, которая всех удивила своей внешностью в 2009 году. Потому что так выглядеть ранее могли себе позволить только сделанные на заказ кастомные проекты, но никак не заводские крузеры. Ярость оснащается 1312-кубовой V-образной двойкой жидкостного охлаждения, которая выдает 57 лошадиных сил и 107 ньютон-метров крутящего момента. Средний заявленный расход топлива 5,5 литров на 100 км. Максимальная скорость Fury 160 км в час. При сниженной массе в 300 кг от 0 до сотни байк разгоняется за 6 секунд. Этот мотоцикл новым продается и сейчас, правда только в США, по цене в $11 500.